видео посвящено по накрутке лайков, сообщений. Так, этот скрипт я оставлю в описании под видео. Заходим на этот сайт, копируем скрипт, потом заходим в ВК на мой френдс, нажимаем правую кнопку мыши, просмотреть код, заходим в консоль, вставляем этот скрипт, нажимаем Enter, и у вас будут накручиваться лайки. Ну, я не буду уже это делать. Так. Всем пока.